Возможные причины кашля у грудного ребенка. Многие родители, замечая кашель у грудничка, очень беспокоятся, и это оправдано, с учетом того, что данный симптом может указывать на различные заболевания дыхательной системы, а также сердца, или даже пищеварительной системы. Но не стоит бить тревогу при каждом покашливании, это естественный процесс, имеющий в норме частоту 15-20 раз в сутки. Таким образом, легкие очищаются от слизи и пыли. Дети кашляют чаще взрослых, так как мускулатура их бронхов еще недостаточно сильна, чтобы вытолкнуть всю накопившуюся мокроту, слизь, выделяемую клетками ресничного эпителия дыхательных путей. Кашель как симптом заболевания. Кашель у грудничка, требующий лечения, можно определить по таким признакам: частые или длительные приступы кашля, хрипы, свист и другие специфические звуки, выделение мокроты, особенно с примесями гноя или крови, болевые ощущения в грудной клетке. У ребенка сопровождение повышенной температурой тела, насморком и другими проявлениями простуды. Если обнаружен хотя бы один пункт из списка, вызовите педиатра на дом или посетите поликлинику. Лечение кашля у грудничка в домашних условиях – слишком рискованное занятие, лучше проконсультируйтесь со специалистом или даже с несколькими. Врачу понадобится ваше наблюдение за ребенком, как давно появился кашель, в каких условиях и так далее. Эту информацию врач дополнит результатами лабораторного исследования, прослушает хрипы в груди ребенка и на основании полной картины поставит диагноз и подскажет, как лечить кашель. У грудничка тело сформировано не полностью, и поэтому ему не подходят лекарства, предназначенные взрослым, поэтому не стоит давать ребенку препараты, которые обычно помогают родителям. Кашель при простуде. Во время борьбы с простудой слизистая вырабатывает намного больше мокроты, чем в обычном здоровом состоянии. Поэтому увеличивается сила и частота кашляния ребенка. Родители наблюдают типичную картину ОРВИ у грудничка, кашель и насморк. Не стоит стараться заглушить этот процесс, принимая лекарства от кашля, часто они действуют на центр данного рефлекса в мозге, угнетают реакцию, но никак не влияют на очищение дыхательных путей. В результате, в легких будет накапливаться все больше слизи, утрудняя нормальное дыхание. Это может иметь серьезные последствия. Обычно кашель проходит вместе с вылеченной простудой за неделю-две. У детей он может наблюдаться еще несколько дней после этого, постепенно угасая. Помимо ОРВИ, у ребенка может быть ларингит, фарингит, бронхит, воспаление разных частей дыхательной системы. Как родителям облегчить состояние ребенка в этот период? Создайте условия, при которых мокрота будет более жидкой, а значит, легче отделяемой. Имеются данные, что большое количество выпиваемой жидкости наряду с влажным прохладным воздухом в помещении дают эффект, сопоставимый с увлажняющими ингаляциями и приемом муколитических препаратов. Это значит, что нормальное количество воды в организме не даст слизи подсыхать в дыхательных путях. При этом обеспечение таких условий абсолютно безопасно и не грозит побочными эффектами. Кашель по ночам у грудного ребенка. Некоторые отмечают, что ребенок кашляет чаще всего ночью, а днем может изредка покашливать или не кашлять вовсе. Это может быть вызвано такими причинами: задний ринит. Когда задняя стенка оболочки носа воспалена, слизь стекает по носоглотке, в горло попадают сопли, и кашель при этом помогает восстановить дыхание у грудничка. Что делать в данном случае? Лечите насморк каплей физиологического раствора в нос при рекомендации врача, сосудосуживающие средства. Уложите ребенка так, чтобы голова была на высокой подушке, так меньше вероятность перекрывания дыхания слизью. Следующая частая причина – период появления зубов. Когда режутся зубы, десна воспалены, в ответ на что выделяется много слюны. Ребенок в горизонтальном положении буквально давится слюной, поэтому и откашливается. Опять же, используйте подушку повыше, для изменения положения головы грудничка относительно тела. Простудные заболевания, но ночью приступы чаще и сильнее, что вызвано горизонтальным положением тела, затрудняющим откашливание. Рефлюкс, попадание пищи из желудка в пищевод и выше к дыхательным путям. Неинфекционные причины кашля. Кашель у грудничка без температуры и других спутников простуды указывает на другие возможные причины кашля. Аллергическая реакция, вызванная пылевыми клещами, могут быть в матрасах, мягких игрушках, коврах, химическими составляющими обоев, краске, используемой
При ремонте стирального порошка или игрушек, с которыми играет ребенок, слишком сухой воздух в комнате, курение при ребенке. Паразиты, глисты периодически образуют личинок, которые мигрируют по организму и на одной стадии попадают в легкие. Таким образом, кашель у грудничка – не отдельное заболевание, а реакция, которая служит как показателем нормального здоровья, так и нарушений работы многих систем организма. Поэтому если состояние ребенка вызывает у вас подозрения, не затягивайте с визитом к врачу, это убережет вашего ребенка от осложнений, а вас от бессмысленных переживаний. Читайте далее, что делать, если ваш ребенок кашляет всю ночь. Как действуют ингаляторы на организм ребенка. Как на первых этапах вылечить заболевание. Что делать, если у вашего ребенка появился кашель?